столичном жилмассиве Куйбышев состоялась торжественная церемония подачи голубого топлива в дома, а это порядка 12 тысяч населения. Общая стоимость работ по проектированию и строительству распределительных газопроводов общей протяженностью 60 километров составила 200 миллионов сомов. Жилмассива Куйбышев перед Новым годом очень радостно, потому что сегодня дали газ. Раньше было электричество, поэтому сейчас дали газ, и отопление можно, оказывается, перевести на газ. Это будет и дешевле, и удобно.